योनियों के जो चक्कर चल रहा है इसको हमें कट कैसे करना है, हमें इसे रोकना कैसे है? जैसे अभी हम कोरोना को स्टॉप करने की कोशिश करें कि ये कोरोना किसी तरह से रुक जाए, संक्रमण रुक जाए, इसी तरह से योनियों के चक्कर को भी रोकना है और उसके लिए भी हमें हरिनाम करना है। पर ये भी एक गौण कारण है, गौण मतलब ये भी एक छोटी सी बात है, हरिनाम का ये एक छोटा सा फल है जिससे आपको 84 लाख योनियों के चक्कर से भी निकल जाएंगे। पर इसका मुख्य फल क्या होता है कि आपको भगवान के लोक की प्राप्ति हुई। आप मेरे को ये बताओ कि आपको क्या लगता है कि इस ये शरीर छोड़ने के बाद आप कहाँ तक जा सकते हो? स्वर्ग तक जा सकते हो? स्वर्ग उसके आगे वैकुंठ, सुना है वैकुंठ? वैकुंठ तक भी जा सकते हैं, पर उससे भी आगे ये वैष्णव बताते हैं हमें कि नहीं, गोलोक वृंदावन तक भी जा सकते हैं। हम लोग दूसरा विद्या कहते हैं हमारी ये स्वर्ग सिद्धार्थ है, हम लोग स्वर्ग तक जा सकते हैं। फिर उसके बाद हमने सिर्फ वैकुंठ तक सुना हुआ था कि हम वैकुंठ तक जा सकते हैं, पर नहीं, हमें वैष्णव बताते हैं नहीं, वैकुंठ से भी ऊपर एक वस्तु है, उसे बोलते हैं गोलोक वृंदावन। तो ये हरिनाम हमें वहाँ तक भी पहुँचा सकता है। और ये सिर्फ हरिनाम करने से नहीं होगा, वैष्णवों के अनुगत्य में रहकर गुरु धारण करके गुरु के द्वारा प्रदत्त हरिनाम। ये ऐसे नहीं होगा कि आपने माला पकड़ ली और अपने आप ही करने लग गए तो हो जाएगा, नहीं। गुरु के द्वारा दी गई माला का ही प्रभाव होगा, अपने आप ली हुई मार्केट से लेकर माला करने बैठ जाएंगे तो उसका कोई प्रभाव नहीं होगा, होगा पर इतना नहीं होगा। और वो आपको कहाँ तक पहुँचा सकता है? सबसे उच्च जो स्थान है वो है गोलोक वृंदावन, वो वहाँ तक आपको पहुँचा सकता है। ये छोटी चीज़ें भी दे सकता है, आपके बच्चों की सब कुछ ठीक हो जाएगा, मतलब पढ़ाई अच्छी हो जाएगी, शादी विवाह आदि सब कुछ हो जाएगा। उसके बाद फिर आपकी स्वर्ग की भी प्राप्ति करवा सकता है, वैकुंठ की भी प्राप्ति करवा सकता है और गोलोक की भी प्राप्ति करवा सकता है। अब ये हमें सोचना है कि हम गोलोक वृंदावन की प्राप्ति के लिए हरिनाम कर रहे हैं या हम सिर्फ अपने बच्चों और संसार को कुशल रखने के लिए हरिनाम कर रहे हैं। तो ये सब हमें बताएगा पर कौन? गुरु वैष्णव ही बताएंगे। उनके अनुगत्य में रहकर हमें सत्संग करते हुए हरिनाम करना है। वृंदावन बिहारी लाल की जय। एक बार हाथ उठा कर बोलो, बोले हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम राम राम। हर एक बार जोर कर बोलो, बोले हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे बढ़िया दिन है। घर में भक्त लोग संत लोग आए, घर में हरी चर्चा हो रही है, घर में ठाकुर का सत्संग हो रही है। कभी जो सत्संग है वो साधारण भाग्य से ये सत्संग जिनको नहीं, बात क्यों कर रहे हो? वहाँ पर कौन बात कर रहे? घर में भी बात कर, यहाँ भी आकर बात कर, बात मत करो, घर में जाकर करना, ठीक है? सब अपना दिल में रखो, घर में जाकर सब अपना हृदय को फल देना। वृंदावन बिहारी लाल की जय। इसलिए आज हम लोगों का बहुत बढ़िया दिन, जो घर में संत लोग आए, घर में कीर्तन भगवान की कथा हो रही है। कभी ये साधारण भाग्य से जीवन में संतों का दर्शन नहीं मिलता, इसलिए भागवत ने बताए कब जीवन में भक्तों का दर्शन मिले। बले भवा अपवर्ग प्रमीत जदा जनस्य तहीर अच्युत सत समागम जहीर परा परेश जाए त्वहीं रोती। ये भागवत में कहते हैं भक्तों का दर्शन कब मिलता है? मतलब तभी मिलता है जब जीवन का सारे दुख कष्ट तुम्हारे खत्म हो, और ये संसार में कोई दुख कष्ट तुम्हें भोगना नहीं पड़ेगा। यही जन्म ही तुम्हारा लास्ट जन्म है। ये जन्म के बाद में फिर ये संसार की 84 लाख जो तुम्हारी खत्म है, और तुम इसी जन्म के बाद में भगवान को पास में जाओगे और आनंद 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 में रहोगे। हैं कहते सत समागम जहीर, कहते ये साधु संघ को इतने महिमा क्यों बताया? बोले सत समागम जहीर, तो जब साधुओं का संग मिलेगा तब क्या होगा देखना, जैसे संग ना वैसे रंग बन जाता है। जैसे किसी शराबी का संग करोगे 2 दिन बाद में शराब पीना शुरू कर दो, किसी चोर का संग करोगे कुछ दिन बाद में फिर चोर बन जाओगे, किसी जुआरी का संग करोगे 2 दिन बाद में जुआरी बन जाओगे, किसी गंजड़ी का संग करोगे 2 दिन बाद में गंजड़ी बंगड़ी बन जाओगे, अगर किसी भक्तों का संग करोगे तो क्या बन जाओगे, कुछ दिन बाद में फिर भक्त बन जाओगे।
ये कहते सत समागम जहीर, जब को जीवन में तुमके संतों का संग मिलेगा, फिर उसका फल क्या? बोले बराबरे से जाए तोई रती है। फिर संतों का संग करते करते संत लोग क्या बोलेंगे? भगवान की भक्ति करो। इसलिए भगवान कपिल देव अपना माँ को कहते हैं, अगर ये संसार का दुख से तू निकलना चाहते हो केवल एक ही काम करो, मेरे भक्तों का संग केवल इतना ही करो, और ज्यादा कुछ करने का जरूरत नहीं, केवल मेरा भक्तों का ही संग करो, उनको साथ में बैठो, बैठी बैठी करके देखोगे धीरे धीरे उनका रंग भी तुम्हारे मन में चढ़ने लग जाएगा। भले उनका क्या रंग है, कहते मत कथा मत गता चिंता बोध है अंते परस्पर। साधु क्या करते, साधु करते हैं क्या? साधु क्या कोई चमत्कार दिखा देते हैं, कोई विभूति दे देते हैं? हैं कहते नहीं, साधु का जो भगवान कहते मेरे जो भक्तों का संग है, कहते मेरी कथा मेरी भजन मेरी भक्ति अलावा कोई बात नहीं करते है, मेरी चर्चा मेरी कथा मेरी भजन की बात करते। जब संतों का संग करोगे, फिर भगवान की कथा सुनोगे, संतों का संग करोगे, करते करते उनका भी रंग तुम्हारे ऊपर धीरे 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 उनका भी रंग चढ़ जाएगा। बस उनका रंग चढ़ गया तो काम ही बन गया, उनका रंग चढ़ गया तुम्हारी काम ही बन गया है। इसलिए जो सत्संग यहाँ पर भागवत कहते हैं, ये साधारण भाग्य से सत्संग नहीं मिलती। एक स्टोरी सुन लो, भले एक समय कोई राजा घर में किसी कोई रानी थी, राजा घर की रानी थी, लेकिन उसको सत्संग में बड़ी रुचि थी। कहीं अगर सत्संग कीर्तन हो ना वो वहाँ पहुँच, लेकिन राजा घर की वो साथ, जैसे मीरा है ना, नाम सुने नहीं के मीरा का सुने हो, जैसे वो क्या थी, राज घराने की है, राजा राणा की पत्नी थी, लेकिन संत के संग में कीर्तन भजन पूजा पाठ करती थी। इसलिए जैसे राणा उसको रोकता था, कहते इसका पति परिवार देवर जेठ उसको हृदय क्या कर रहे हो, तुम राज घर में जन्म ली हो, राजा घर तुम रानी हो, और जहाँ तक कहीं सत्संग हो भजन हो वहाँ पहुँच जाती हो और नाचते रहती हो, ये सब क्या, ये सब हमारे परिवार में नहीं चलता। अभी वो रानी तो बड़ी दुखी हो, दुखी हो करके उसने अपना शरीर त्याग दिया, शरीर त्याग दे करके बोले हे ठाकुर जी, इस बार हमें किसी राजा घर में जन्म नहीं देना, किसी राजा घर में नहीं जन्म देना, अगर देना तो हमें कोई साधारण घर में जन्म देना, जिस घर में जन्म लेकर के तेरे में भक्ति पूजा पाठ और संतों का संग में कर सकती हूँ, मेरे ऐसे घर में जन्म देना। जानते हो वो कौन सा घर में जन्म हुई? भागवत में सुनी ना सबरी का नाम, जिसको ठाकुर जी झूठा बेर खाए, सुना है ना, कितना सबसे प्रेम सगाई, सबसे प्रेम सगाई छोटे मेरे सबरी के खाए, बहुविध स्वाद बताई सबसे ऊंचे प्रेम सगाई। जगत में बहुत सारे बंधन है, लेकिन सबसे बड़ा बंधन है प्रेम का। मतलब भगवान प्रेम से जितने खुश होते हैं और किसी चीज को जरा खुश नहीं होते। देखो संसार में अगर प्रेम नहीं रहेगा तो संसार में रहोगे, सुसाइड कर देते हैं। एक व्यक्ति सुसाइड कब करता है, जब देखता है पत्नी भी नहीं बोलते, बच्चे भी नहीं बोलते, ननद भी नहीं बोलती, सास भी नहीं बोलती, दुनिया में सबको साथ में कोई प्रेम नहीं, लास्ट में क्या करता है, सुसाइड करता है, बोलिए जीवन रख कर कोई लाश। इसलिए दुनिया में सब जगह में जो प्रेम है ना, सारा दुनिया प्रेम चाहते हैं। बताओ कौन प्रेम नहीं चाहता, बोला कौन प्रेम नहीं चाहता, सारा दुनिया प्रेम चाहते हैं। ये दुनिया बचा हुआ है केवल प्रेम से, अगर प्रेम नहीं रहेगा तो दुनिया में कोई नहीं रहेगा। लेकिन उसी तरह ठाकुर भी केवल प्रेम की भूखे प्रभु, प्रेम ही जगह में सारे, और प्रेम से उनका भजन करो तो प्रेम से बड़ा पारे। इस सारा दुनिया प्रेम चाहते है, कहते भगवान напишите, пожалуйста, слышно? Итак, дорогие друзья, я прошу прощения, слышно ли меня? Скажите, пожалуйста, мы тут настраиваемся как можем. Итак, вот так. Итак, вот, ура, спасибо, слава Богу. Итак, Гурдев расскажет про Шабари.
Отлично, это я наушники подключила. Итак, Шабари была царевной какого-то там племени, дикого племени. Она была дикой девушкой, в джунглях жила. И ее хотели выдать замуж. Ее хотели выдать замуж. И чтобы ей отец там нашел жениха какого-то. И ее отец говорит: «Итак, для твоей свадьбы мы должны перерезать там 100 козлов». Ну, они там были дикие племя, поэтому они как бы вот сказали, что на свадьбе нужно столько мяса. И тогда Шабари сказала: «Неужели, чтобы я вышла замуж, нужно убить столько душ?» И тогда она подумала и, короче, решила оставить свой дом. Она ушла в лес. И она была дикой девушкой, поэтому она знала, там был один ашрам одного риши, Матама Риши. И когда она пришла туда, она понимала, что она недостойна находиться в обществе браманов, потому что она дикая девушка. И она просто начала совершать служение. Она жила недалеко от этого ашрама. И она приходила в этот ашрам ночью, и она убиралась, подметала там дорожки, она делала разную севу саду. Сева, у нее было настроение служения. Это очень важно, когда у вас есть настроение служения. И что получилось? Что случилось с Шабари? Она была просто дикой девушкой, но со своим служением, своим настроением служения, она заслужила общество саду. Матари все видели, что кто-то приходит ночью и убирает все дорожки, приносит хворост для огня. И все очень удивились, кто же это делает. И все такие думали: «О, что такое? Кто же это делает?» И тогда в один день там кто-то где-то спрятался и увидел, что эта женщина, она упирается. И тогда... И тогда вот он, Матари Риши, он сначала спросил у своих брахмачари: «Это вы делаете?» Они говорят: «Нет, нет». И тогда Матари Риши, он увидел, что это делает Шабари, дикая девушка, и он понял, что у нее есть самое главное, у нее есть в сердце настроение служения гуру, и она уже его приняла в сердце как гуру. И Шабари, она была из самой низкой касты, но своим настроением служения она заслужила расположение Матари Риши. И Матари Риши сказала ей: «Приходи, пожалуйста, в мое общество, приходи в мой ашрам и слушай харикатху». И тогда что случилось? Что случилось тогда? Все браманы, которые жили, все ученики этого Матари Риши, они возмутились: почему эта дикая девушка, какое право она имеет учиться с нами, слушать катху? Она из низшей касты, она не имеет права даже до нас дотрагиваться. Но Гурудев говорит, что самое важное, что было у Шабари, это настроение служения. И в Бхагавадгите есть одна шлока. Итак, в Гите, в Бхагавадгите Кришна говорит, что самое важное. Первое, что вы, если вы хотите получить любовь к Господу, что надо? Татвитхи, прани, пранипат. Вы должны подойти к Гурудеву и пранипат принести поклоны. Поклоны и с полным смирением понимать: я полностью глупец. Я полностью глупец, только ты можешь меня просветить, только ты. И в Гите Господь сам говорит, что поклонение Господу — это возможно только по милости гуру, что просто поклонение Господу без Гурудева не принесет никакого результата. Первое, что мы должны сделать, это предаться Гурудеву, прийти к нему и упасть как палка. Татвитхи, брани, панипат.
И мы должны развивать вот эту, мы должны принять Гурудева, должны принять Гурудева глубоко в сердце и понимать, что только он может нас просветить. Это должно быть глубоко и искренне, что дальше? Ответхи Сева Я, что мы должны сделать? Мы должны служить Гурудеву. Мы должны служить Гурудеву. Мы даже не можем понять, какой дар Гурудев нам дает. Какой дар Гурудев нам дает, мы не можем оценить. Мы не можем оценить то, что нам дал Гурудев. Мы не можем отплатить ему. Итак, у какого-то там мужа было две жены, и одна жена у него просила, короче, он ей давал там 100 рупий, но она просила, говорит, нет, дай 400. И что это значит? Это значит... А, нет, наоборот, я прошу прощения. Наоборот, жена просила 100 рублей, а муж дает ей 400. Почему? Потому что жена очень хорошо служит мужу. Если даже вот здесь, в материальном мире, когда ты кому-то совершаешь севу, то этот человек тебе располагается. И что самое мост, как мост, ну, короче, как самое возвышенное, это что нужно сделать? Это, конечно же, сева, чистая. Сахишнана, Аманина, Манадана, Киртания, Садахарих. Итак, что мы в каком должны быть настроении, когда приходим к Гурудеву? В Шикшаштике, в третьей шлоке говорится, в третьей шлоке говорится, что мы должны быть смирение травинки, мы должны быть терпеливее дерева, и в таком смиренном положении, выражая почтение каждому, выражая почтение Аманина, Манадана, Аманина, мы должны, не должны просить уважения к себе, но мы должны давать респект каждому, мы должны каждому выдавать уважение, но никогда не просить уважения к себе. Ребят, я прошу прощения, если у меня там слова заплетаются, очень быстро переводчик говорит. Итак, в таком смысле Аманина, никогда не просить уважения к себе, Манадана, всем выражая почтение. Киртания, Сада, Харих. Кто есть настоящий ученик? Тот, у кого есть такое настроение полного предания и служения. И как раз у Шабари было такое настроение. И она говорит, о, Гурудев, она приняла Матари Риши как Гурудева. И она говорит, о, Гурудев, я совсем неквалифицированная, дикая девушка. Прям как я. Прошу прощения за ремарку. Вот. И она говорит, пожалуйста, совсем дикая, неквалифицированная девушка. Гурудев всем говорит, слушайте, катху. Итак, что случилось дальше? Гурудев говорит, пожалуйста, оставайся в моем ашраме. И тогда эти все браманы говорят, эй, Гурудев, почему эта девушка живет в нашем ашраме? Пусть она идет, откуда пришла. Но он сказал, нет, она будет находиться с нами. И тогда что? Бхакти — это не... Бхакти — это самое главное, это полное предание и служение. Бхакти — это не учение, не гьяна, это не рождение, это внутреннее вот это настроение. Вот что такое бхакти. И что? Что произошло? Итак,
И дальше что произошло? Эти браманы, они сказали, учитель, выбирай либо мы, либо она. И тогда этот учитель, он Матари Риши, он был полностью непреклонен. Он видел, что у них есть гордость. У них есть гордость по поводу их рождения. А у Шабари ничего не было. У нее было только чистое настроение служения. И он сказал, если вы хотите, вы можете идти, но она останется здесь. И все ушли, а Шабари осталась. И тогда Матари Риши сказал, я не могу здесь оставаться больше. Я сейчас уйду, но я дам тебе наставление. Итак, по милости Гурудева мы можем получить даршан Господа. И Матари Риши сказал, однажды ты должна каждый день поклоняться Господу, ждать Его, и однажды Господь Рама придет к тебе и даст тебе и даст тебе свой даршан. Что самое важное? Что самое важное? Мы только по милости Гурудева можем обрести Бхагавана. Итак, Гаруда. Вы знаете Гаруду? Кто такой Гаруда? Гаруда — это преданный Господа Нараяны. Вот он кто? Он птица, он преданный. Итак, есть там кто-то был еще Чиндал, из низшей касты, но он тоже был, я не услышала имя, но он тоже был преданным Господа. Итак, и поэтому этот Риши, Матари Риши, он сказал, самое главное — это настроение служения. Поэтому эти все бар... Все эти браманы, у них была такая гордость внутри. Они говорили, эй, Гурудев, как так? Они начали осуждать своего Гурудева. Они стали объяснять Гурудеву, как такое возможно? Посмотри, мы браманы, мы из высшей касты, а это... Если она придет, если вот еще раз Гурудев повторяет, и Гурудев сказал, вы можете все идти, она сюда придет и будет слушать Харикатху. И они говорят, неужели ты будешь рассказывать Харикатху для нее одной? И она сказала, да. Он сказал, да, я буду рассказывать ей одной Харикатху, потому что она чистая, преданная. И Матари Риши, прежде чем уйти, он сначала ей рассказывал Харикатху о Господе Раме, о Лакшми, о Сите. И что случилось, когда он уже покинул Ташрам и сказал, поклоняйся здесь Господу Раме, и когда-то он придет и даст тебе свой даршан. И что Шабари стала жить в этом ашраме, она стала совершать свой баджан, и она каждый день она собирала ягоды в лесу для Господа Рамы. И она ждала его. Сейчас, одну секунду. Итак, она получила такую великую удачу. Потому что она служила Матари Риши, Матари Муни. Она Матари Риши Киджай. Кришна, Харе. Кришна, Кришна, Харе, Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама. Харе Кришна, Харе Кришна, Харе Кришна. Вот такая у нас тут тусовочка. Посмотрите, домашняя программа у Гурудева. Итак, Гурудев сказал, к тебе однажды ты получишь даршан Господа Рама. И она очень сильно верила в своего Гурудева, и у нее не было никаких сомнений, что она получит даршан Господа. И она каждый день ждала Господа Раму, и она каждый день его ждала. И когда она стала собирать... Когда Гурудев ее уходил, она была еще очень юной. Но когда пришел Господь, она уже стала старенькой.
То есть она очень долгое время его ждала. Каждый день она собирала в тарелку очень вкусные ягоды. И она ждала Такуруджи. Ну, в смысле, Господа. И она каждый день его ждала. Но когда она стала старенькая, она хотела собирать самые вкусные фрукты, но она уже на ощупь их начала. Она уже начала на ощупь их собирать. И когда она их брала, она что делала? Она их пробовала, она их надкусывала. Если они вкусные, она клала в одну тарелочку, а если они были невкусные, она их как бы отбирала. Но прошло очень много времени, Господь как бы не приходил, но вера в то, что Он придет, у нее никуда не уходила. Потому что ей Гурудев пообещал, только по милости Гурудева мы можем получить даршан Господа. И вот Гурудев ей пообещал, что она получит даршан, и поэтому у нее никогда не было сомнения. Если у нас есть общество садху, то что это значит? Это значит, совсем скоро мы получим даршан Господа. Совсем скоро. Если мы попали в общество садху, это может значить только одно. Наша жизнь увенчалась успехом. Итак, она... Гурудев сейчас цитирует шлоку. Шушрушая. Итак, Господь сам говорит, тот, кто поклоняется Гурудеву очень хорошо, тот, кто в полнейшем предании поклоняется Гурудеву, что это значит? Значит, он является моим наилучшим преданным. И Шабари, она была всего лишь дикой девушкой, но она со всей верой, полностью со всей верой, совсем без гордости, Аманином Манаданом, совершенно без гордости, она выражала почтение каждому. И что получилось? Она получила даршан Господа. Если Гурудев нам что-то пообещал, если Гурудев удовлетворен нашим служением, то что произойдет? Господь даст нам разум, и все знание проявится в нашем сердце. То есть, как Господь сам говорит, что Яна никогда не приведет нас к результату, только служение Гурудеву. Если мы служим Гурудеву с полной преданностью, и Гурудев доволен Гурудев доволен нашим служением, то что произойдет? Совсем скоро мы получим даршан Господа. Итак, Господь Рама, он пришел к Шабари вместе со своим младшим братом Лакшманом. И когда Шабари предложила эти фрукты, надкусные ягоды Раме, Лакшман хотел ее остановить. Что ж ты делаешь? Ты же кусала эти фрукты. Как ты можешь предлагать свою бхогу, свой просад Господу? Но Господь Рама сказал, эй, и съел все фрукты. Съел все фрукты, потому что он знал, что в этих фруктах, в этих ягодах содержится вся любовь, вся преданность этой Шабари. И потом что случилось? Когда эти браманы, которые жили раньше, они где-то там недалеко основали свой... Ну, которые были вот у этого Матари Риши, они недалеко от ашрама Шабари основали свой ашрам. И тогда Господь Рама дал даршан сначала Шабари, а потом он пошел к этим браманам. И он спросил у этих браманов, что вы хотите, какие у вас есть желания. И эти браманы сказали, у нас вот здесь во дворе есть пруд, он грязный, а мы хотим принимать омовение в чистом пруду. И Господь Рама сказал, чтобы очистить этот пруд, вы должны взять горшок, омыть стопы Шабари и вылить эту чиринамриту в этот пруд, и тогда этот пруд станет полностью чистым. И тогда эти браманы поняли, что Шабари — это совершенно необычная личность. И они что сделали? Взяли этот горшок, пошли к Шабари, смиренно омыли стопы. И что получилось?
Чринамриту, Шабари, они вылили в этот пруд, и пруд полностью очистился. Итак, а кто такой? Кто у нас Хануман? Хануман, он просто обезьяна. Обезьяна, но он является наивысшим преданным Господа Рамы. Он полностью предан Раме. Он всегда поет именно Рамы. भगवान क्या किया अपना दिव्य संत को उसको कपल में स्पर्श कराए तो सारे ज्ञान अपने आप प्रकट हो गए सारे ज्ञान भगवान की. Итак, когда Господь дал даршин Друве, пятилетнему мальчику, который даже не ходил в школу, он дотронулся до его щечки, и у него в голове проявилось все знание, и он начал произносить красивые стати, стути Господу, красивые в поэтичной форме молитвы. Вот таким образом. Да? Как нам получить любовь Кришны? Что нам нужно сделать? Это мы... Итак, Нарада, Гопи, все, у всех есть Гурудев. Даже у самого Господа есть Гурудев. Зачем Господу Гурудев? Затем, что он дает нам учение. Что каждому нужен Гуруджи, что только по милости Гуруджи мы можем получить бхакти. Гурудев нас просит потише. Ой, потише, поближе. Может, я не буду? Мне же, я же говорю, сейчас там всем... Ой, матушки мои, сейчас я передвинусь. पहले मैंने जो शुरुआत की थी ना क्या शुरुआत की थी ये सबरी पहले कौन सा घर में जन्म हुई थी ए, बोलो कौन बोलेगा इतना अगर आई कौन बोला था कैसा बरे रानी Шабари родилась в семье там дикого дикого племени Шабари родилась. О, Гурудев всех спрашивает, кто такая Шабари? Ну, они немножко подтупливают, Гурудев ругается, говорит, давайте скорее говорите, только что вам сказал. Чистая преданная, вот он, у нас тут Ананди не кричит, Шабари чистая преданная. А, было, держуна. Если Шабари Пурбаджанме мы кон ти, Раджа ки Рани ти. Лекин он Шабари гар мы кью аи, когда хаме сатсанга не мил гай. Итак, Шабари, Шабари была вот дочка вот этого короля, но она что сделала? Ради Такураджа, ради Гурудева, она оставила свою семью. Почему? Потому что это была сатсанга. А сатсанга, если наша семья является сатсангой, мы должны оставить ее. Итак, Господь что говорит? Господь говорит, если ваши родители не приводят вас к Кришне, значит, это не настоящие родители. Мы должны очень избирательно выбирать свое общество, своего общения. Итак, Господь говорит, что очень сложно совершать, в какой-то там шлоке он говорит, что очень сложно совершать баджан тем, у кого есть очень много денег, у кого есть очень знатное рождение, у кого есть невероятная красота, и у кого есть знание шрути. Таким людям очень сложно совершать баджан. Почему? Потому что у них есть гордость. Но на самом деле для поклонения Господу не нужно никаких денег. Поклоняться Господу можно всего лишь водой Ганги и листочком Туласи. И вот это вот Раджа Кумари. Кумари — это значит царевна. Царевна вот этого дикого племени. Она легко оставила вот это неблагоприятное общество. И она пришла к Гурудеву с полным смирением.
Она оставила королевскую семью. Она там жила очень хорошо, в хороших условиях. Но у нее чего не было? Самого главного, у нее не было саду санги. Итак, когда мы начинаем совершать баджан, вся наша семья обращается против нас. У нас начинается очень много проверок. Даже собаки начинают на нас лаять. Что это значит? Но мы должны быть неуклонны в своем баджане. Даже если, например, мы не можем никаким образом свою семью там оставить, мы должны быть как кто? Как Рагунатха Дас Госвами. То есть мы должны в своем сердце копить любовь к Господу, а внешне выполнять свои обязанности. И что будет, когда нас понесут на кремацию, что говорят? Нам рам сатяхэ, гапал нам сатяхэ. Что это значит? Это значит, не копите деньги, деньги с вами никуда не пойдут. Но святые имена, рам нам сатяхэ, гапал нам сатяхэ, навсегда останутся с вами. Это ваш вечный банк. Вечный счет. Они пойдут с вами, а только они пойдут с вами после того, как вы оставите это тело. Не семья проводит вас только до места кремации. Деньги достанутся вашим там сыновьям, кому там еще. Тело сожгут, которое мы так любили. Что с нами останется? С нами останется только Святое Имя. Мы себя очень красиво украшаем, но что нужно делать? Мы должны очень красиво украшать такураджи. Итак, я не знаю, малыш, может быть. Да и у меня там спрашивают. Мани Манджари, Хари Кришна. Сейчас просто Гурудев цитирует шлоку. У нас переводчик молчит. Итак, посмотрите, у нас есть в руках четки. Но что это на самом деле? Это не просто четки, это сам Господь. Рам нам. Что мы должны делать? अरे ये जीवन इसीलिए तेरे को मिला है सो बात करने के लिए चौरासी लाख के जीवन को बाद में मिला समय मिले मारा लो इतना हरिनाम करो Гурдев говорит, Харинам Каро, дело совершайте Харинам. Харинам — это наш вечный счет. Это то, что будет копиться, то, что пойдет с нами дальше. Посмотрите внимательно. Это не просто мало. Это не мало. Это сам Господь. देखो ये जो दोष है ना देखो ये दोष सास के दोष है बहू का भी कुछ दोष है देखो हम क्या चाहते हैं हमारी जो बेटी है ना रानी बन करके रहे और घर में बहू नौकरानी что мы хотим делать अपना बेटी के लिए तो कपड़ा भेजेंगे मिठाई भेजेंगे बाहर जाएगा याद करेंगे мы хотим जब घर में आए ना बहू के लिए कुछ नहीं сейчас बहू के लिए कुछ नहीं करोगे तो बहुत तुम जैसे व्यवहार करोगे तो बहुत одну секундочку इसलिए बहू का अपना बेटी समझो молчит у нас समझो लेकिन बहू को नौकरानी समझो अपना बेटी की रानी समझने ये सारी गड़बड़ यही होती है इसलिए बहू को क्या समझनी चाहिए सास को सास नहीं ये मेरी माँ मेरी माँ सास को क्या समझनी चाहिए ये मेरी बेटी है बहू जैसे मतलब बेटी जैसे इतना हम जैसे व्यवहार करते ना बहू के बेटी के लिए तो सारा दुनिया यही पर रहते हुए अगर कभी तुम नाना नानी बनोगे बेटी के लिए बनोगे ना बहू के लिए बनोगे बोलो घर में सेवा कौन कर बेटी आकर सेवा करेगी ना गुरुदेव спрашивает у всех. Ну-ка, скажите, кто самое главное? Самое главное в вашем доме, что сделать? Сделать Галоку Вриндаву на вашем доме. Итак, потихонечку надо совершать свой баджан. И потихоньку, тхира-тхира, ваш дом превратится в Галоку Вриндавана. वृंदावन बिहारी लाल की और क्या करना हरि की नाम जप करना हरि की Итак, Гурудев всех призывает повторять святые имена.
और आनंद में रहोगे, ठीक है ना? Говорю, говорит, будете? Обещаете? Все возьмете малу? У кого нет малы? Итак, каждый из вас должен повторять Харинам. Давайте все вместе. Кришна, Кришна, Хари, Хари, Хари Рама, Хари Рама, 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 Хари. Хари, Арджун, करके बोलो. Хари Кришна, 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 Хари, Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама, Рама. बोले श्री वृंदावन बिहारी लाल की जय. ऐसे मलकिया नहीं कौन है? Итак, друзья, по ходу дела сейчас будет. Гурдев спрашивает, чей это их дом? Вот тут показывают тетеньку. Где она у нас сейчас? Эй, Индира! Там бар чеки. Гар ки бог кон, Индира, а жа? Ей е? Иси не карвая. Ей е, бади бог. Идет тетенька, которая у нас сегодня принимает, которая устраивает программу. Вот, смотрите, какая. Гурдев говорит, ну вот, посмотрите на нее. Вот на эту преданную. У нее дома проходят программы. Киртан. У нее есть дакураджи. Она очень вкусно готовит. Эх. И тут кто-то говорит, что кому-то нужна мало. Вот кто-то уже пришел получить даршан Гурудева, уже кто-то просит мало. Вот у нас Анандини, помаши ручкой русским преданным. Завтра у нас она улетает. Вот. Ну. А? Вот, это у нас Сима Матаджи наша. Мы у нее живем, она нас заботится. Это наша маточка, мамочка наша. Ну и все. Сейчас Гурудев... Ой, прошу прощения, на себя переключилась. Итак. Итак, что нам дает Гурудев, когда дает нам малу? Гурудев дает нам не просто малу, Гурудев дает нам связь с Кришной. Это как в шлоке в одной говорится, это не просто мало, это не просто святые имена, это Господь, сам Господь. И говорится, что святое имя, оно даже более могущественно, чем сам Господь. И вы что должны делать? Вы не должны вешать свои четки на гвозди. Вы каждый день должны повторять определенное количество кругов. Вы должны понять, что это мало, это есть сам Господь. Вот, вы очень много времени проводите там в смартфоне в своем, но это время нужно потратить на что? На баджан. Вот вам четки. Ваши четки никогда не должны висеть, никогда не должны отдыхать. Когда вы свои четки откладываете, не вычитываете свои круги, вы Кришну оставляете голодным. Пожалуйста, не оставляйте Кришну голодным. Он очень любит покушать, Гурудев говорит. Итак, Гурудев говорит, что Господь очень любит какой-то там баттер, ну, в смысле масло, и мишри туда это такой сахар, мишри называется, такой крупный. Вот. Он говорит, нет же ничего сложного, вот предложить там такуруджи, вот этот баттер и, я не знаю, что это, вот мишри, вот этот сахар. Господь очень любит... Вот, и точно так же имена Господа, они очень сладкие. Так, сейчас, имена Господа, они очень сладостные. Они сладкие, как карамелька, как сладкий леденец. Но что с нами происходит? Мы больны желтухой, мы больны желтухой авиди, невежества. Поэтому мы сейчас просто не можем распробовать этот сладкий вкус. На самом деле, повторяться Господу и повторять имена, это очень просто. Это очень просто. Что мы должны делать? Если вы хотите...
Если вы хотите удовлетворения, если вы хотите получить удовлетворение, если вы хотите, чтобы ваша жизнь увенчалась успехом, что вы должны делать? Вы должны повторять эти сладостные имена Господа. И самое главное, вы должны стараться оставить сатсангу и находиться в обществе саду. Итак, мы сейчас не можем распробовать этот сладкий вкус, но на самом деле это очень сладостно. В именах Кришны заключены все расы. Все расы могут открыться нам с помощью святого имени. Шанкара повторяет святые имена, Господь Брама повторяет святые имена, все великие личности этого мира повторяют святые имена. Те, кому вы поклоняетесь, полубоги, все поклоняются Кришне. Хануман всегда повторяет святые имена. И посмотрите, что ему поклоняется весь мир, потому что он повторяет святые имена. К нам святое имя, которое пришло, оно необычное, это необычный звук, это трансцендентный. Он пришел к нам с Галоки Вриндаваны. Он спустился к нам сверху. Но у нас с вами есть особая удача. У нас есть с вами человеческое рождение. शादी दिया एक छोरे की बहू लाए एक गाड़ी 10 किलो सोना मिली इसको घर से और हमने ये किया वो सब प्रश्न नहीं करेंगे वो वहां पर जब महाराज एक ही प्रश्न करते हैं ये 84 लाख जन्म के बाद में तेरे को जो इंसान जीवन पिछले दिया था. Итак, мы с вами постоянно думаем, как женить свою дочку, как женить своего сына. Но что мы должны делать в первую очередь? Мы должны делать свой баджан. Мы должны делать свой баджан properly. Должным образом. И иначе нас понесут. И все будут приговаривать. Рам нам сатяхэ. Гапал нам сатяхэ. Только имена Гапала, только имена Господа останутся с нами навсегда. А все остальное, все дочери уйдут, все сыновья уйдут. То те, о ком вы сейчас так печетесь, они все уйдут. Все оставят вас, но только Святое Имя останется с вами навсегда. Только Святое Имя останется с вами навсегда. Итак, Матаджи, вот посмотрите на Матаджи. Она старенькая уже. Это Матаджи. Каждый день повторяет имена Господа. Она ставит тилок. Посмотрите, здесь очень много матаджи, но вы без тилоков. Совсем скоро, вы же понимаете, что наша жизнь, она не вечна. И когда нас понесут на костер кремации, что с нами останется? Ни сыновья, ни дочери, а только Святое Имя. Вот посмотрите на эту матаджи, которая сейчас с тилоками. И Гурдев призывает других стареньких бабушек тут как бы подумать о том, что скоро помирать. Это я уже от меня ремарочка. Вот, что уже скоро помирать, и как бы пора задуматься о том, что надо повторять эти имена. Иначе ямадуты придут. Дорогие друзья, я прошу прощения за мои комментарии. Не могу удержаться просто. Просто переводчик молчит, а мне хочется что-нибудь говорить. Сидит, хихикает тут. Итак, смотрите. Если у вас в доме преданном идет карикатха, киртан, то что? Что значит? Значит, скоро вы получите даршан Бхагавана. Ваш дом превратится в дхаму Бхагавана. Тут Гурдев, всех призывает повторять имена Кришны и говорит, что имя Кришны самое сладостное. Все, Гурдев говорит, сейчас будут дикие танцы. Дорогие друзья, не уходите, сейчас будем с вами дэнс. Присоединяйтесь.
लेकिन अगर नहीं होगा ना किसी घर घर में आनंद देना है, आपको घर को भगवान का धाम बना दिया। देखो ये देखने के लिए एकदम सीधा सीधा सादा लगते हैं, लेकिन आकाशवाणी में ग्रेड एक में इनका नाम है। अगर अब आकाशवाणी का रेडियो खोलोगे ना, इनकी भजन उसमें आता है। लेकिन ये हमारे चुके गुरु जी की शिष्य है। Итак, ну у нас, короче, мне переводчик уже отдал трансмиттер, говорит, все, спасибо, сейчас будут дикие танцы. Вот, ну Гурдев тут рассказывает, что, что все очень удачливые, бахут удачливые, очень удачливые, те, у кого, кому домой приходит саду, и тот, у кого собираются много людей, тот, кто организовывает программы, и как бы... Я просто плохо по хинди понимаю, но чуть-чуть понимаю. Короче, Гурдев в этом духе все говорит, что это все очень благоприятно, очень классно. Вы очень большие молодцы. Гурдев всех вдохновляет и говорит, сейчас будет у нас киртан. Сейчас Вринда будет тут отжигать. Иху! О, Дамодар Прабху с нами. Он шикарный певец просто. Кто помнит? Дамодар Прабху. Дамодар. Ну, Прабху. पायो बिपिन को बास बरनो राधे विपुल गुने रसिकन ही ये प्रकाश आयो कर संतन की संगत में बार बार सदा पद पंकज में शीश कूं झुकायो कर नहायो कर प्यारे मार दंड तनिया में जाए रज कु लगाए अंग अंग होलसायो कर पायो कर के प्रसाद को प्रसन्न है के श्री बनराज जू की परिकम्मा जायो कर ध्यायो कर ध्यान मन मगन होए हृदय बीच बैठ के निकुंजन में राधा गुन गायो कर बैठ के निकुंजन में राधा गुन गायो कर बैठ के निकुंजन में राधा गुन गायो कर मधुर मधुर मेतन मंगलम मंगलानाम सकल निगम बल्ली सत्फलम चित्स्वरूपम साक्रदपि परगीतम श्रद्धया हेलयावा भागोवर नरमात्रम तारेत कृष्ण नाम भागोवर नरमात्रम तारेत कृष्ण नाम भगवर नर मात्रम तारेत कृष्ण नाम श्री नाम महाराज की जय जय श्री राधे। मैं बोलूँगा नाम रस मीठा रे और आप बोलेंगे मीठा रे मीठा रे। क्या बोलोगे मीठा रे मीठा रे और ताली बजा करके भगवान की सेवा करेंगे। यहाँ हमारे गुरु वैष्णव होते हैं, ठाकुर जी उनको सुन रहे हैं देख भी रहे हैं। नाम रस मीठा रे नाम रस मीठा रे Yeah.
देखो जी
Yeah.
तेरी सजोरा रे सारे लाला तेरी सजोरा रे सारे लाला तेरी सजोरा रे सारे।
Хари Кришна, дорогие друзья, все, наша трансляция заканчивается. Сейчас я узнаю по поводу завтрашнего зума у Гурудева, будет он или нет. И, собственно, до завтра. Я всех люблю, всех целую. Было бы очень здорово, если бы мы тут плясали все вместе. Хари Кришна. Харибол. Джай Харибол. Харибол.